Здравствуйте, дорогие подписчики! Хочу вам показать сегодня ремонт нашей ванны. Перенос стены. Ванна теперь в коридоре. Сколько ванны, у нас места нет. Ну, какой объем работы был произведен. Раньше была вот такая вся плитка. Тут была стена. Сейчас покажу с другой стороны, как это выглядит. Вот это новая стена. Выключатель вот такой блатной у нас. Вот. А раньше была вот до сюда. Вот. Это все снесли, вот до шкафа, до этого. Шкаф мы запаковали. Тут еще отгородили такой пленкой спальню, чтобы пыль не летела. 2 штуки сделали. Ну, тут вот так, потом будет это все выравниваться. А тут у нас по факту что получается. Короб будем делать. Вот этот вот. Доделать. Это уже осталось доделать. Потом вот это. Здесь ванна будет. Туалет. Пока что такой. Тут у нас была столешница. Тут будет продолжение плитки. На 40 сантиметров стена перенеслась. Это уже выложили. Такая вот у нас столешница будет. Ее уже делают. Как бы. Вот. Двери, все дела. Ну, как происходил ремонт? Сбили плитку. Вот эта вся плитка, она как бы была уже здесь до этого. Вот эти бортики вот. Вот эту стену не трогали. Вот это все, то, что у нас было, мы использовали. Вот это новое. Если даже посмотреть на свет, и видно, оттенок отличается. Вот он. Тут вся такая идет, а здесь она темнее. Эту мы новую заказали, купили. 2 упаковки. Потому что у нас не хватает. Вот. Тут еще будет закладываться, лепиться все это. Такая у нас тут тоже была столешница. Тут будет под ней машинка. Под этой. А раньше она была вот до сюда. А здесь будет раковина. Вот. Там уже все проведены коммуникации. Вот так вот это все выглядит. Все это заложится. Что сбивала сперва плитка, вот эта вся с бортиками. Потом сносилась стена. Полностью была пеноблоков. Все это снеслось. Но потом мы решили делать пол. Вот этот пол мы тоже меняли. У нас был до этого другой здесь пол обычный. Мы поменяли как бы полы тоже здесь. Ну, тут, конечно, строительная вся фигня. В ванну этот кран перенесли. Вот тут будет продолжение. Вот тут такой короб, под ним все коммуникации вот эти. И идут сюда к машинке и крану. Тут розетка будет, и там розетка. Вот такая вот плитка. Вот это будет сноситься, ой, ломаться 2 плитки. Вот эти вот 2. Сюда поставим одну такую, сюда, а сюда другую целую. Потому что здесь полотенцесушитель был, который у нас постоянно тек. Ну не он сам, а вот здесь вот у нас была труба с полотенцесушителем шло. Как бы были такие, ее заменили нам. А от него были вон полотенцесушители туда идут. Вот они их сняли. Остались, мы потом их уберем. Полотенцесушителя вообще не будет. А тут был такой труба, неправильно сделали. Вот такой изгиб шел сюда, и вот так потом вниз сюда. И тут постоянно на изгибе протекало и топило соседей снизу.
нам пришли коммунальщики, поменяли вот эту трубу, вот тут отварили. И тут тот кусок выкинули, это поставили. И сожгли вот эту плитку. Вокалиных все. Вот. Но я уже часть окалин снял. Здесь было самое сильное место. Я потом покажу, как это делается, как снимается. А эти идиоты, так сказать, вот эти штуки пилили болгаркой и окалинами все ушатали. Их даже видать. А плитка, я вам так скажу, не дешевая. 3 такие плитки стоят 8500 вроде. Да, 3 вот эти плитки фоновые. Вот так вот бывает. Опять полы поменяли. Сегодня сделали вот столешницу. Она будет обшиваться гипсокартоном, вот уже обшивается таким образом. И будет обкладываться, когда это у нас тоже было вот такой плиткой фоновой. Тут зеркало такое будет, золотое. Ну, возможно, будет здесь мозаика, еще не решили, посмотрим. Вот так вот. Люстры тоже будут переноситься сюда чуть-чуть, потому что она не по центру. Плинтуса убрали. Ванна здесь. Пыли вообще жесть. Все в пыли. Ну так-то дела еще полно. Такие дела. Если что, кому интересно, спрашивайте, расскажу, что как происходит. Буду дальше вас держать в курсе событий. Завтра с утра приедут рабочие, будут опять докладывать. Ванну. Вот так вот. Ну так-то еще дел тут много. С той стороны надо еще будет доделать. Вот до ванны выход. Профиля тут тоже надо доделать вот таким же уголком, как здесь. Все завалено. Вот уголочек. Грязный. И здесь будет такой же уголочек. Выбивали его вместе с профилем. Пришлось повозиться. Чуть-чуть будет выпирать. Ну не страшно. Хотели чуть-чуть дверь поменьше поставить, вот так, чтобы не выпирало. Но потом передумали, потому что у нас этот ковер, полы по центру. А если сместить, то получится, что они уже не по центру, только если с двух сторон уменьшать. Но это геморрой лишний. Вот так вот. Здесь тоже вот такая плитка. Вот так она была. Тут у ванна, вот она стоит плитка. И несколько кусочков. Там снизу ванна. Здесь. Здесь будет механизм такой плитки. Тут и жалюзи вообще будут. Открываться и закрываться полностью. Ну, ванна, конечно, меньше стала, на 40 сантиметров. Ощутимо как бы. Ну, вот так вот решили. Может тут ванну оставить, где она сейчас есть, подвести коммуникации нормально. Зато в ванной места много. Ну, вот еще домофон будем переносить с этой стороны.
дел на самом деле много. Вот такие дела. Ну, завтра как буду работать, буду снимать периодически.